Всем привет, друзья! С вами я, Катя, и сегодня, как вы поняли по названию, видеообзор. Этот обзор будет на вот такую вот сумочку. Но это не сумка, это кошелек. Этот кошелечек очень, сейчас, подождите. Он очень здорово открывается. Внутри у него все черное. То есть он так раз, два. И у него еще есть две лямочки. Также в этом кошелечке в виде сумки есть... Вы думаете, это блокнотик? Нет. Это пилочка для ногтей. Это пилочка для ногтей. Пилочка для ногтей, на котором нарисован череп с бантиком. Дальше и вот такие вот прекрасные лаки. Здесь всего 6 лаков. На одном из лаки нарисован нарисован персонаж. Первый лак розового цвета. Нарисована Дракулаура, всеми известная вампирша. Второй лак фиолетового цвета. На нем нарисована тоже всеми известная Клаудин Вульф. Потом синий лак с Франкенштейн. Потом идет светло-зеленый лак с лагуной. То есть этот лак — это цвет кожи лагуны. Потом угадайте, Клео Даниил со своим желтым лаком. Это видео будет очень коротким, хотя оно уже закончилось. Это простой такой обзорчик. На этом кошелечке на первой стороне нарисована Дракулаура, молния и также значок Monster High. На второй стороне на этом кошелечке нарисовано... Это у меня там соседи шумят. Нарисовано Франкенштейн. Да, Франкенштейн. Со значком Monster High. И здесь еще видны ее волосы. А теперь я лаки и пилочку убираю в этот компактный кошелечек. Я кладу вот так вот лаки. И на другой стороне, подальше от лаков, я кладу пилочку. Закрываю. Все это очень компактно закрывается. Это влезет в любую большую сумку, маленькую сумку. То есть в сумку больше, чем это. Вот. И так далее. Я думаю, что... В общем, всем пока, дорогие друзья. С вами была Катя. Ставьте лайк на это видео. Там внизу у вас есть такой пальчик вверх. И еще делайте подписку. Пожалуйста. Еще также делайте подписку. То есть подписывайтесь на мой канал. Всем пока. Итак, кто хочет приобрести такой маленький наборчик, звоните на номер телефона, который сейчас будет на экране. Звоните на номер 8 910 468 50 05. Как я уже говорила, всем пока, с вами была Катюха. Подписывайтесь, ставьте лайк там внизу у вас. И смотрите мои другие видео. Пока.